Здравствуйте, добрый день, всем коллегам и всем, кто нас смотрит. Я, во-первых, хочу выразить свои соболезнования э, близким погибших и пострадавших, и гражданам Российской Федерации. И хочу также свое чувство выразить, чувство. Э, ну, не то чтобы извинения, я не могу, извиняться за, подонков или обманутых, вот. Но, тем не менее, я очень, потрясен, я шокирован, и удручен тем фактом, что в этом ужасном преступлении, приняли участие граждане Таджикистана, мои земляки. Это прежде всего, что я хочу сказать. Во-вторых, я думаю, что мы пока недостаточно владеем, всей полнотой информации. И очень много будет зависеть от того, насколько полна будет информация и насколько она будет, близка к объективному, к объективной картине того, что произошло. И, насколько будут ясны те подводные течения и рычаги, которые привели к этой трагедии. Поэтому я пока не берусь, не взялся бы судить, как, европейская пресса, расценит, всё произошедшее. Я думаю, это все будет в динамике, происходить, и будет, происходить корректировка по мере пополнения картины. Что касается моего личного отношения, моих личных моего, на нынешний момент, восприятия ситуации, несмотря на неполноту, информации, у меня есть небольшой опыт освещения событий в России с 90-х годов. Я был, э, так сказать, свидетелем и освещал, очень многие теракты в России, и непосредственно я освещал, теракт на Дубровке в прямом эфире, русской службы BBC. И я также был свидетелем трагедии в Беслане. Поэтому у меня ощущение, что это, как говорят, modus vivendi, тот же образ действия, который присущ, скажем, не только, ИГИЛу, как его пытаются преподнести, но и также российским, спецслужбам. И захват театра, на Дубровке, и, сопровождение террористов в Беслане, осуществлялся ФСБ. Был там Ходаков такой в Беслане, руководитель этой банды, которого, ФСБ долго вела и, значит, и задерживала, и отпускала, и так далее, и так далее. И этим боевикам был предоставлен зеленый свет для проезд по, федеральной трассе до Беслана беспрепятственно с оружием, вооруженных до зубов, ни один пост их не остановил. И так далее, и так далее. Там много, значит, нам, также я был свидетелем того, как после терактов, значит, в театре на Дубровке, в здании, РИА Новости, в здании, вернее, а, Департамента информации МИД на Зубовском бульваре нам, журналистам, втирали, значит, показывали какие-то, значит, железяки и говорили, что, боевики могли их взорвать, в любую минуту и так далее, что весь театр на Дубровке был начинен взрывчаткой и так далее. В то время как мы знаем, что в Москве невозможно проскочить, муха не проскочит
тем более любое лицо неславянской национальности незамеченным не проскочит, и, а тем более вооруженное, да, и с тоннами оружия и так далее, с автоматами. Это совершенно из области фантастики. Вот, значит, я полагаю, что те наши граждане Таджикистана, которые оказались орудиями в этом страшном преступлении, страшных людей, были использованы в темную. Я видел несколько роликов, где, значит, таджик говорит, что он не знает, кто ему заказал, кто ему платил, кто ему поставил оружие. Значит, это мог быть кто угодно, но более всего, значит, на это способны именно российские спецслужбы, значит, незамеченно поставить оружие, незамеченно, значит, остаться за кадром и руководить этими обманутыми, глупыми, бесправными людьми, темными людьми. И я вообще даже не исключил бы, что это совместная операция Путина и Рахмона по использованию таджиков, по использованию, значит, так называемых верующих. Но на самом деле ими двигала здесь, просто ими двигал страх, ими двигала, значит, ну, материальный какой-то интерес. Это совершенно не укладывается в голове. Нормальные люди на это не способны. Грамотные люди. Извиняюсь, то есть вы хотите сказать, что это Путин и Рахмон совместно договорились как бы против Украины? Ну, как Россия представляет информацию, она говорит, что это сделала Украина, типа она соучастница вот этого теракта. Ну, раз Рахмонов, он в курсе дела, значит, он тоже заодно с Путиным. Ну, мы же знаем, что Рахмон отправил в ИГИЛ целого полковника, командира ОМОН МВД. Да. Полковника Гульмурода Халимова. Полковника Гульмурода Халимова отправил. И мы также знаем, что российские спецслужбы об этом писали. Он обучался, кстати, в России. Он обучался. Да. И российские спецслужбы, и таджикские спецслужбы отправляли, инфильтровывали, значит, отправляли с заданиями в ИГИЛ своих агентов. Об этом писали независимые российские средства массовой информации несколько лет назад. В Ингушетии, в Дагестане задерживали провинившихся, значит, молодых людей, сажали их на какой-то крючок зависимости, шантажировали их, значит, давлением на их родственников, вручали им готовые заграничные паспорта и отправляли в ИГИЛ. Значит, и тем самым, и вообще, если ИГИЛа бы не было, его бы стоило придумать. Это отличное вообще орудие для спецслужб Путина и Рахмона, значит, использовать ИГИЛ в своих темных делишках. И то, что российские государственные источники стали говорить, что якобы, значит, обвинять Украину в этом, да, ну, это явка с повинной, да, это явка с повинной. Значит, они выбрали значит, одним ударом двух зайцев. Значит, Украина и таджики-мигранты. Ну, прекрасно. Ну, то есть это на самом деле открывает карты. Кто за этим стоит? Ну, это стиль, во-первых, это стиль ФСБ. Если кто помнит, был
Был такой случай одного киргиза, показывала съемка ФСБ, показывала, что, значит, она задерживала его на остановке, потом она его задерживала, дважды задерживали, однажды на остановке, другой раз, значит, он шел с поезда, и очень многие факты не сходились. И, значит, ну, очевидно было, что это инсценировка. Было очевидно, что это инсценировка ФСБ. И иногда людей для того, чтобы просто показать якобы, значит, террористов, они пугают, уговаривают там или еще что-то делают, в общем, и используют такие настолько небрежно, настолько коряво они используют это дело, что даже составляют такие бумаги, в которых в конце пишут вместо подписи, значит, подпись неразборчива. Ну, есть такие, это уже стало анекдотом, но на самом деле это такие ФСБшные ляпы показывают, что ну, ложь, она всегда безыскусна, ложь, она всегда груба, ложь, она всегда шита белыми нитками, ее легко видно, да, поэтому и в этом случае еще вечером по всем каналам, социальным сетям было объявлено, что террористы скрылись на белом Рено. И только Да. утром они его задержали, они всю ночь его искали, и только утром они его, значит, обнаружили возле Брянска. Я сам еще в Телеграме написал, до того, как ложиться спать, значит, террористы скрылись на белом Рено, всем постам, приказ белое Рено не трогать, не задерживать. Ага. Таким образом, в то время, когда ОМОН не мог быстро отреагировать и добраться до Крокус-центра, и это было объяснено тем, что из-за пробок ОМОН не мог доехать. Террористы беспрепятственно покинули Крокус-центр, блокированный, окруженный со всех сторон. Сверху вертолеты летают. Значит, террористы беспрепятственно садятся в машину, и, значит, и в машине у них и там граната, и они не переодеваются, и, значит, и пистолет, и паспорта с собой. И они, значит, уезжают беспрепятственно, никаких пробок, никаких постов, да, в то время Да. как все дороги блокированы и посты стоят, они беспрепятственно на большой скорости, как один написал, значит, в Фейсбуке мой хороший знакомый, что их после этого должны принять Формулу-1. Да, я читал Да, этот пост. да, значит, добрались беспрепятственно до границы, почти за 5 минут до канадской границы добежали, как у Эдгара По. Поэтому здесь все шито белыми нитками. Очевидно, и оружие им поставили, и беспрепятственно они уехали, и специально, значит, это белое Рено, как будто его специально отправляли в сторону Украины, значит, для того, чтобы, не доезжая до границы, его задержать, этих бедных, испуганных людей. Если нет, у меня нет стопроцентной уверенности, что на самом деле это были они были убийцы. Но если это были, даже если это были они, то как следует из этих видео, этих людей использовали значит, в темную. Конечно, сложно называть убийц, циничных убийц людьми, но
у меня закрадываются большие сомнения, что простые рабочие, которые не имеют боевого опыта, проведения каких-то специальных вот этих вот операций террористических, что они действуют настолько смело, цинично и уверенно, не попадаются в руки, заходят, убивают охранников и людей расстреливают спокойно. И стоят вот там. Там был один, я видел один отрывок видео, один стоит на балконе в такой форме, голые плечи, с лямками у него, значит, здесь штаны на лямках, и он стоит, у него белая спина. Этот человек, очевидно, не таджик, и он стоит и целенаправленно, спокойно кого-то стреляет. Для того, чтобы совершить эту операцию, такую операцию могли совершить только хорошо обученные люди, которые много раз убивали, которые были на войне, которые много раз убивали, которые хорошо обученные и хорошо организованная команда и хорошо подготовленная. Те люди, которых задержали, который стоял на коленях, потом тот, которого допрашивали, переводчица, женщина-таджичка допрашивала, переводила, они не производят впечатления Гурги Боронди, не производят они впечатления боевиков, значит, опытных, видавших виды, значит, обстрелянных боевиков. Нет, это какие-то... Они создают впечатление каких-то дворников, которых с улицы собрали, водителей неграмотных, не знающих военное дело. Это совершенно не похоже на правду. Я с вами здесь согласен на эту тему. 100%. Ну, посмотрим дальше, какая будет реакция у властей Таджикистана, ну, какое решение там выведет сама власть в России. Знаете, вот потом вот эти три случая, когда один, значит, объявили в розыск 11 человек, один из них оказался в Самаре, а двое других с ноября прошлого года в Таджикистане. Дома. Дома. Да, вот именно. Дома. Значит, видимо, я же говорю, это стряпается так грубо, так нелепо, так непрофессионально, потому что ложь стряпается, шита белыми нитками, и надо очернить, конечно, а кого очернить? Таджики — самая легкая цель, самая безобидная, самая забитая, бесправная, как говорят, бейсои,